Друзья, сегодня моя проповедь называется «Харизматическая или пророческая церковь», а коротко «Движ». Движ. То, что отличает харизматическую от пророческой церкви, мы сегодня будем дальше разбирать, потому что мы должны стать какой церковью? Пророческой. Кто-то сказал движниковой. Тебе, человек Божий, я потом покажу, куда надо идти, где движуха есть. Но мы сегодня поговорим о движухе. Слово движуха понятно? Сокращенно движ. Движ. Движ – это хорошее слово на самом деле. Это когда что-то двигается, это когда что-то куда-то постоянно идет, не сидит, не стоит на месте. Иисус Христос 3,5 года постоянно куда-то шел. Он был человек движа. Согласны со мной? Знаете, я долгое время, 15 лет как минимум, я был часть харизматической церкви. Я был часть не просто харизматической церкви, а самой быстро растущей, наверное, харизматической деноминации, харизматического движения в том регионе, где я жил. 15 лет я был не просто человеком, который приходил на собрание. 15 лет я находился в движе, в движухе. Я что-то делал. Я начинал с того, что я сначала таскал оборудование, потом я был человеком, который находил в зале людей, одержимых бесами. Мы выгоняли бесов. Потом я отучился в библейской школе, получил служение в виде домашней группы, еще это внутри библейской школы происходило. Потом я отправился на первую свою миссию в сельскую местность, начинать там движуху, начинать с нуля собрание, начинать с нуля церковь. И вот с того времени мы поженились, у нас появились дети, но это не помешало нам продолжить эту движуху, открывать церкви, начинать какие-то новые служения, начинать какие-то новые движения. И так происходило 15 лет. Вау! Много это или мало, сами подумайте. Но по прошествии 15 лет, наверное, чуть раньше, я стал понимать, что кризис пришел. Я стал понимать, что есть какие-то вещи в нашем движении, есть какие-то вещи в том, в чем мы двигаемся, немножко не библейские. Есть какие-то вещи, которые неправильные, которые надо поменять. И ты приходишь к состоянию, когда внутри тебя созрел кризис. И ты понимаешь, то, что есть здесь, то, что двигается вокруг тебя, это нечто другое, чем то, что ты читаешь в Священном Писании. И знаете, произошел такой исторический момент в нашей жизни. В город Бишкек приехала благословенная женщина Божия, человек с небес, как мы ее называли, Хайди Бейкер. Этот человек радикальным образом прикоснулся к нашим сердцам. Мало того, что этот человек сказал в нашу жизнь невероятные, потрясающие слова, которые потом исполнились. Но когда мы делали конференцию с этой женщиной, и это была конференция, за которую я фактически отвечал, я должен был сидеть там на первом ряду, но внутри меня что-то происходило. И я помню, я поднялся на самые последние ряды, и я смотрел на огромное количество людей, которые там собралось. Может быть, кто-то был на той конференции? Вау, вы понимаете, о чем идет разговор. Несколько сотен человек там собралось, и женщина, хрупкая, маленькая, она выходила, и ты понимал, что вместе с ней выходит невероятное божественное помазание. И она говорила вроде бы простые слова, но эти слова настолько сильно проникали в мое сердце и настолько сильно касались меня, что я сидел там на последних рядах и ревел. Я просто рыдал, здоровый мужик, который ответственный за эту конференцию. Я спрятался за спинами других людей, и я просто рыдал. И знаете, от чего я рыдал? Я рыдал от того, что я стал осознавать, что мы сегодня находимся в движухе. И эта движуха сегодня называется харизматическая движуха. Я потом объясню, что это значит. Это когда, знаете, движуха человеческая, она перекрывает то, что было когда-то рождено движухой Божьей. Когда движухи человеческой становится немножечко больше, и потом ее становится столько, что она у тебя вот здесь, и ты устаешь от нее. И я помню, я сидел на этих последних рядах, и я пережил посещение Христа. Иисус пришел ко мне, Он стал разговаривать с моим сердцем. И это был драматичный такой момент для меня лично в моих отношениях с Богом. Почему? Потому что Иисус мне задавал вопрос.
И он говорит, тебе нравится то, что сейчас происходит вокруг? Я говорю, ну классно, Господь, мы можем открывать церкви, мы можем изгонять из людей демонов, мы можем исцелять больных, мы можем то, можем все. И тут же я сам себе отвечаю, я говорю, но Господь, мы пришли к такому состоянию, когда мы это все можем делать без Тебя. Я сидел, и Бог мне задавал вопросы. И я сам себе честно признавался в каких-то вещах. И я понимал, что мы пришли к глубочайшему кризису. Это то, что сегодня знаменует харизматическую движуху. Когда мы можем делать все. Мы можем спасать людей. Мы можем изгонять из них бесов, мы можем даже над целыми территориями, городами, странами связывать духовные силы. Как модная такая тема есть, переворачивать столы Изавели. Мы можем делать невероятные вещи. Я понял, что мы можем строить здания, мы можем открывать новые служения, посылать команды на евангелизации. Но все, что я в тот момент осознал, что за этим, за всем уже не было Христа. И я сидел, я был пастор огромной церкви, я был президент Евангельского альянса, уважаемый в христианских кругах человек. Мне казалось, что в религиозном мире я уже много чего достиг, как некоторые сказали бы. У меня был красивый костюм с красивым галстуком, это я в последнее время в поле начал ходить. В поле. Но знаете, что внутри меня было? Я был потрясен от того, что мне Бог сказал, ты занимаешься уже сколько-то времени не теми вещами, которые я от тебя ждал. Ты занимаешься служением, да, ты в движухе, да, ты каждый день, начиная с раннего утра на молитвенном служении до самого вечера, ты находишься в какой-то движухе, ты втягиваешь других людей в эту движуху, но меня во всем этом уже нет. И я хочу, чтобы ты собрал свою семью, и чтобы ты уехал вообще в другое место, и ты начал делать совершенно другие вещи, совершенно с нуля. Оставил все, что ты, как тебе кажется, достиг, оставил все для того, чтобы тебе делать то, к чему я тебя призываю. Знаете, чем отличается пророческая движуха от движухи харизматической? Пророческая движуха – это когда ты, как апостол Павел, встречаешься с Богом. Давайте посмотрим это место Писания. Деяния апостолов, 22 глава. Когда Савл был гонителем церкви, апостол Павел сам рассказывает про себя эту историю в 22 главе. В 26 главе он снова ее повторяет. В 9 главе Деяния апостолов вообще эта история и случилась. Но мы прочтем именно из 22 главы, потому что здесь в новом русском переводе очень классно как раз описывается то, как Савл отреагировал на пришествие или посещение Богом своего сердца. По пути Павел рассказывает эту историю. Когда я уже подходил к Дамаску, около полудня меня вдруг озарил ослепительный свет с неба. Я упал на землю и услышал голос, который говорил мне: «Савл, Савл, зачем ты преследуешь меня?» Я спросил. Знаете, когда я читаю это место Писания, я думаю, Павел, это был уникум невероятный. Потому что то, что вдалбливалось в первых апостолов годами Иисусом, по какому-то внутреннему наитию, апостол Павел это выдает из себя, еще будучи даже нерожденным свыше. Он задает ему два вопроса, которые фактически, мы вернемся потом в Евангелие от Марка, посмотрим на то, что Иисус делал с первыми учениками, вдалбливал в первых учеников. Но вот здесь Павел по какому-то наитию, он задает два самых важных жизненных христианских вопроса. Он говорит: «Кто ты, Господи?» Если сегодня я перестаю задаваться этим вопросом по прошествии 25 лет своей веры, может быть, мне кажется, что я уже познал Бога, может быть, мне кажется, что я уже не нуждаюсь в том, чтобы мне Бог открывал себя, это беда, с которой начинается увядание, с которой начинается, вот как в Галатах Павел говорит, начавший духом, заканчиваете плотью. Почему? Потому что мы уже знаем Бога нашего. Мы уже не нуждаемся в том, чтобы искать Его. Мы не нуждаемся в том, чтобы особенным образом поститься, особенным образом молиться, жертвовать. Мы уже, знаете, на таком чиле, на расслабоне, мы знаем, кто такой Бог. И мы главный вопрос: «Кто ты, Господи?», оставляем нам на 15 уровне. Дальше Иисус ему говорит: «Я Иисус из Назарета, которого ты преследуешь. Мои спутники видели свет, но голоса, который я слышал, они не поняли».
И дальше он задает второй вопрос. Господи, что мне делать? Кто ты, Господь, и что мне делать? Это два самых главных вопроса, на которых базируется сегодня пророческая движуха. Я знаю Бога, и я могу что-то делать. Это то, на чем сегодня построена, к сожалению, харизматическая движуха. Знаете, без Духа Божьего сегодня люди начинают какие-то собрания. Я на них смотрю и думаю, Господи, Ты им сказал, даже иногда спрашиваешь, Бог тебе сказал начать это служение. Да нет, все начинают, и я начну. Ой, там все открывают церкви, и я открою. Я думаю, Боже, этот человек даже не представляет, во что он ввязывается. Потому что иногда, когда ты делаешь то, что Бог тебе предлагает делать вместе с Ним и с Его силой, это настолько непросто. Но без Него и без Его силы это утомительно, так что потом многие люди перегорают. Потом мы слышим проповеди о том, что кто-то перегорел. Знаете, если бы мы сегодня делали то, что мы делаем, вдохновленные Христом, Его силой, Его помазанием, этим откровением, движимы Его откровением делать это, мы никогда не перегорим. Мы будем питаться от Него, мы будем что-то принимать, брать от Него и делать то, что Он хочет. Но когда мы сами от себя что-то делаем, когда мы сами от себя создаем какую-то движуху, насколько нас хватит? Ненадолго. Соглашусь с тобой, сестра. Ненадолго. Ненадолго. Друзья, два вопроса, на которых сегодня базируется пророческая церковь. Это два важных аспекта нашей жизни. Кто ты, Господи? Это постоянный поиск Бога. Это постоянная нужда. Это постоянная страсть. Это постоянная жажда переживать Бога, встречаться с Богом. Это вот этот вот огонь, который мы поддерживаем на жертвеннике. Это страсть, которую мы переживаем каждый раз снова и снова, когда мы утром просыпаемся. Мы говорим, Бог, я хочу Тебя переживать. Когда мы едем за рулем, когда мы работаем у себя на работе, когда мы общаемся с какими-то людьми, мы внутри своего сердца жаждем Бога, мы говорим, Бог, хочу Тебя переживать. Хочу с Тобой жить. Хочу сегодня знать, кто Ты, открывайся мне. Знаете, огромное количество людей мы уже не встречаем на собраниях. Огромное количество людей, они уже познали Бога. Огромное количество людей уже не нуждается в том, чтобы быть снова там, где можно поддержать огонь, где можно принести эти жертвы на своем жертвеннике. Потому что внутри своего сердца эти люди, они как бы сказали, что я уже знаю, кто ты, Бог. Я уже насытился, я уже получил, я уже пережил. И это люди, которые, они сидят в своем сердце, и они думают, я хочу просто сегодня с кем-то вот делиться, кого-то обучать, кого-то наставлять тому, что я имею внутри своего сердца. Знаете, да, может быть, так и должно быть, что человек сначала познает Бога, он переживает Бога, потом он начинает влиять на ближний круг своей жизни, там, на свою собственную семью. Потом этого человека Бог начинает использовать для того, чтобы влиять на каких-то других людей вокруг нас. Но все начинается с познания Бога, с жажды по Богу. Знаете, что произошло с харизматической церковью? Люди в харизматической церкви говорят, знаешь, что-то приходят, и они говорят, пастор, что-то я немножечко закис духовно, дай мне служение, чтобы я ожил. В смысле? Чтобы ты закис сам и как это правильно, заквасил других. Если я сегодня вдруг чувствую, что я потерял жажду, я потерял голод, в харизматической церкви всегда ответ, мы тебе дадим служение. Давай будешь в прославлении петь, чтобы у тебя была какая-то ответственность, чтобы ты там собрался, чтобы ты там как-то сложился, я не знаю, что-то там с тобой случилось, и движуха началась внутри тебя. Все наоборот, друзья. Мы встали, получается, с ног на голову или с головы на ноги. Нам нужно вернуться на правильное место. Все начинается с голода по Богу, а потом служения Богу. В харизматической движухе все наоборот. Люди приходят, ты еще не знаешь, уверовал он, не уверовал, со Христом он встретился, не встретился, читает он Библию, не читает, хочет он Бога переживать, не хочет. Когда он приходит и говорит, можно я буду там чем-то заниматься, его в движуху втягивать начинают. Ага, так, будешь с утра на молитвенном служении, потом придешь на это собрание, потом будешь делать вот это, потом будешь делать то, потом будешь делать вот это. И это люди иногда бывает так, нерожденные свыше, находятся в движухе.
Не знающие Бога, ну ладно, не будем трогать нерожденных свыше, не знающие Бога, они не переживают Бога, у них нет встреч с Богом, им нечего делиться с другими людьми, но так как они в движухе, они на высоте. А? Понимаете, да, о чем я говорю? У нас все должно встать на свое место. Во-первых, поиск Бога, жажда Бога, желание встречаться с Богом, переживать Бога, желание изменить свою жизнь, желание себя посвятить Богу, сказать: Бог, вот Он я. А вторая вещь – это задаваться вопросом: Бог, что Ты хочешь от меня? Где Ты хочешь меня видеть? Знаете, друзья, все наши служения, там, церкви, которые мы начинали, слава Богу, я могу засвидетельствовать об одной вещи, что все эти служения мы начинали, когда мы стояли перед Богом на коленях, мы искали лицо Божие, и Бог нам говорил: хочу, чтобы вы начали вот это, поехали туда, открыли вон то. И знаете, когда мы приехали сюда, в Бишкек, мы приехали, у нас было четкое видение с неба, чем нам заниматься. И это видение состоит из 3 позиций, как минимум. В одной или в 2 позициях мы уже, скажем так, двигаемся. 3-я позиция – это все еще будущее наше. Но мы понимаем, это то, к чему Бог нас призвал. Это то, что нам Бог сказал в нашей встрече с Ним. Знаете, когда вот мы сегодня строим нашу семью, получите от Бога: Господь, что мне делать? Пророческая церковь – это церковь, которая говорит: у меня странная жена, или у меня странный муж, у меня странные дети, но халилуя, Господь, у тебя есть ответ. Ты знаешь, что мне с ними делать. И ты ходишь, и ты сам себе задаешь вопрос. Вместе с, я не знаю, Дух Святой внутри нас, ты ему задаешь вопрос: что мне делать, Господь, с моими детьми? Что мне делать, Господь, с моей женой? В некоторых харизматических церквях там проще старенькую бросить, помоложе найти. Ответь. Да, для некоторых ответь. Но это безбожный ответь. Знаете, сегодня ответ, он есть у Бога. Пророческая церковь – это церковь, которая Богу вопросы задает. Продолжает все еще задавать вопросы. По прошествии 10 лет веры, 15 лет веры, 25 лет веры, по прошествии, может быть, месяца после того, как ты уверовал, ты продолжаешь задавать вопросы. Бог, куда мне идти? Что мне делать? Какой движухой мне заниматься? Итак, пророческая движуха, чем она очень сильно отличается от движухи харизматической? Пророческая движуха, она рождена от Бога с небес. Это то, что люди делают, потому что Дух Святой сказал. Харизматическая движуха – это такой движ, это все то, что человек просто во что может вовлечься, лишь бы находиться на виду, лишь бы вот от этого питаться ему. Вот если я в движухе, если я в позиции, значит я достойный, значит я уважаемый, значит я хороший сын Божий. Люди, они питаются от этого состояния, когда они в какой-то позиции, когда они в каких-то, я не знаю, там, движухах находятся, когда у них там сотни людей, о которых они могут кому-то рассказать. И вдруг он этого всего лишается. И он чувствует себя ничтожной букашечкой, ничтожным человечком, недостойным, ненужным. Я хочу, чтобы мы открыли Евангелие от Марка. Как я и обещал, 3 глава с 13 стиха, там написано так. «Однажды Иисус поднялся на гору и позвал к себе тех, кого сам пожелал». Друзья, хочу вам сказать каждому из вас, однажды Иисус поднялся на гору, и так как Он вас пожелал, и меня в том числе, Он нас позвал. Это важно. С этого начинаются мои отношения с Иисусом. Я не ошибка, я не случайность, я не просто человек, который в момент кризиса решил прибежать ко Христу. Я человек, которого сам Иисус пожелал позвать к себе. Можешь на это аминь сказать? Аминь. 2 раза можно аминь сказать смело. Дальше написано, они пришли к Нему. Мы пришли к Нему. Когда ты пришел в церковь, на самом деле ты не просто пришел на собрание. Иисус тебя позвал, был какой-то призыв, либо через маму, либо через брата, либо через тюрьму у кого-то. По-разному у всех. Мы пришли к Нему на наше собрание. И дальше Библия говорит, Он избрал. Из них 12 человек. Но у нас чуть-чуть побольше Бог избрал. Бог нас избирает. И дальше Библия говорит, для чего? Первое, чтобы я всегда был с Ним. Скажи, чтобы я был всегда с Ним. Что это значит? Да это вопрос, который апостол Павел, будущий, этот Савл, гонитель церкви, еще не верующий, но по какому-то наитию, он задает правильный вопрос.
Пребывать с Иисусом, да это каждый день познавать, кто ты, Господи. Я каждый день со своей женой пребываю уже 29, 8, сколько-то лет. Быстро не могу сообразить. 28. 28 лет. Ты каждый день пребываешь, и ты не пересытился этим общением. Нет такого состояния, знаете, ой, я уже ее знаю, уже я на нее смотреть не хочу, я уже там без нее могу жить. Нет! 2 дня уехали в Каракол, думаю, Господи, где же? Бог, Ты нужен нам. Ты нужен нам больше всего. Мы хотим пребывать с Тобой каждый день. Это наша цель, это то, для чего Ты нас позвал, чтобы мы были с Тобой. И дальше, чтобы Ты мог посылать меня, возвещать радостную весть. То есть создавать движуху какую-то. Я пребываю с Иисусом. Вот смотрите, что такое пророческая церковь. Это то, к чему мы стремимся. Это то, куда мы придем все. Это то, что мы так или иначе, мы здесь построим все равно. Это то, что будет с каждым из нас. Я общаюсь с Богом. Я переживаю Бога. Я встречаюсь с Богом. Ежедневно ищу Его лица. И однажды, может быть завтра, может быть сегодня вечером, Бог мне говорит, хочу, чтобы вот эти сироты, с которыми ты сталкиваешься каждый день, попрошайки вот эти, которые, может быть, на улице, хочу, чтобы ты начал этим ребятам служить каким-то образом. И Он тебе покажет даже, каким образом. Знаете, одно дело, когда ты в НПО сегодня участвуешь, и там тебе говорят, слушай, братан, у нас есть бюджет, там столько-то тысяч баксов, и мы там занимаемся сиротами, и ты вступаешь в этот НПО. Классно, но это человеческая движуха. Бог, может быть, тебя и не послал туда, но у тебя есть возможность деньги заработать. Это другое совсем. Бог тебе сказал, и денег нет, и возможности нет. У тебя последние 50 сомиков в кармане лежат, и ты на эти денежки как-то что-то планируешь для этих сирот. Но это то, что начато Духом Божьим. И все, что начато Духом Божьим, во-первых, растет, а во-вторых, будет обеспечено Божьими денежками. Бог нам сказал какие-то вещи делать. Мы это делаем. Бог нам не говорил, например, заниматься детьми. Да мы этим не занимаемся. Бог нам не говорил заниматься репцентрами. Мы этим не занимаемся. Бог нам не говорил заниматься, не знаю, там, инвалидами, может быть. Мы этим и не занимаемся, как церковь. Но, может быть, тебе лично Бог это скажет сделать. Может быть, тебе лично Бог начнет полагать в сердце какое-то бремя за какие-то группы людей, за какие-то категории людей. Это то, что мы переживаем от встреч с Ним. И это та движуха, которую Бог хочет создавать. Церковь без движухи – это, к сожалению, другая крайность. Это вообще нехорошая тоже церковь. Когда в церкви нет движухи, в церкви должна быть движуха, но должна быть божественная движуха. Божественная движуха. Когда я общаюсь с Ним, я ищу Его, я ставлю Его на первое место в своей жизни. И Он мне говорит, что мне надо делать, чтобы созидать Царство Божие. Куда мне идти, с кем мне общаться, кому мне звонить, с кем мне не общаться, с кем мне не пересекаться больше, наоборот. Это так важно сегодня, друзья, чтобы мы стали задаваться этими 2 вопросами. И эти 2 вопроса, на которых нам надо постоянно искать ответ с неба. Аминь.